Здравствуйте, уважаемые коллеги, вас приветствует Мир Моделей, меня зовут Павел. Сегодня у нас передача посвящена обзорам новинок. Один из очень интересных новинок, пришедшие в наш магазин, является модель от компании Miniar в 35 масштабе. Это Штук 3 нулевой серии. Машина интересная, так как это вообще первая концептуальная, так сказать, в металле изображенное штурмовое орудие. Ну, необходимость штурмовых орудий еще в свое время, там, в 1937 году предрекал еще знаменитый всем Эрих фон Манштейн, который говорил, что необходимо для поддержки наступающей пехоты штурмовое орудие, которое будет уничтожать долговременные огневые точки противника, подавлять артиллерию и так далее. Ну и техническим заданием было это мощное 75-мм орудие, и она должна быть ростом не больше со среднего пехотинца. То есть и получается, вот появилась вот такая концептуальная вещь. Это низ от обыкновенного танка, наверху сварная рубка, ну и соответственно само по себе орудие. Значит, ну, здесь у нас представлен Miniar выпустил нулевую серию, потому что здесь идет на базе самого раннего образца. Здесь очень интересная подвеска, которая потом на дальнейшем на танках трешках не встречалась. Абсолютно другая часть крепления броневых листов в лобовой части. Машины эти в боевых действиях участия не принимали. По-моему, некоторые источники говорят, что таких машин было выпущено 3 штуки. Другие говорят, что нулевая серия состояла из 5 единиц. Некоторые даже говорят, что машины были сделаны из металла, а не из броневой стали. Я спорить не буду. Здесь каждый имеет право посмотреть и поспорить со своим другом там на пиво. Но при предъявлении каких-то внятных, подтверждающих его словах источников. Вот. И машины эти передавались в учебные подразделения. На них проводили пробные артиллерийские стрельбы. Ну, естественно, конечно, обучение механиков-водителей основное. Ну, теперь заглянем в коробку. Вот мы видим вот такую замечательно оформленную коробку, вот, на которой непосредственно штурмовое орудие изображено. Видно все прелести необычной ходовой части, которая, может быть, действительно и волнует любителей бронетехники. Но с этой стороны вот здесь вот тоже изображена проекция 3 видов, как это штурмовое орудие выглядело. Так, теперь мы немножко вот так вот открываем. Да. Начнем мы традиционно с инструкции. Здесь она у компании Miniar дана книжечкой. Здесь опять же все сфотографировано, литники. Вот. Вот таким вот образом. Ну, понятно, здесь мы особенно подробно останавливаться не будем. Сразу перейдем в конце. Здесь вот варианты окраски, опять же, на цветной бумаге даны вот таким вот образом. То есть это Panzergrau. Ничего нового здесь нету. Но машина, опять же, интересна тем, что необычная ходовая часть, потом которая нигде не встречается, и нету курсового пулемета. Это, наверное, одна из отличительных особенностей машины самых ранних серий. Вот. Опять же, здесь хочу сказать, очень понравился мне вот такой вот, я уже встречал это раньше, уже говорил, что вот набор фототравления, небольшая плата, она дается в таком картонном конвертике, который предотвращает изгибы и повреждения. И здесь находится вот этот вот листочек фототравления, который еще находится в 2 таких прозрачных оплеточках. Это очень здорово. Это очень хорошее и верное решение товарищей. Поэтому спасибо большое за то, что заботится о моделистах, потому что иногда кладут фототравление, пока она там едет, эта коробочка скачет по почте. Конечно, это фототравление может изогнуться и переломаться. Вот. Теперь, значит, вот таким вот образом это у нас элементы корпуса непосредственно.
Корпус, в отличие от, как вот, в частности, компании Звезды, там идет уже коробочкой очень часто, но здесь, видите, из составных элементов. Вот. Но, тем не менее, очень четко дано противоскользящее покрытие полок, надгусеничных полок. Поэтому я думаю, что при покраске, выделении их, потертости, все будет очень, очень красиво выглядеть. Поэтому я думаю, что это нужно обязательно использовать. Также вот здесь вот у нас идут элементы непосредственно лобовой части самой броневой рубки. Вот таким вот образом. Опять же еще вот элементы броневой рубки. Также задняя часть моторно-трансмиссионное отделение. Крышка МТО. Лобовая часть с необыкновенными петлями, то, что отличает именно все штуки. Вот здесь у нас элементы ходовой части, опорные катки. Вот таким вот образом представлены они. Вот, хотелось бы немножко сразу вот, обратить внимание, гусеницы я вот доставать, с вашего позволения, не буду. Они вот в таком пакетике, они на литниковых рамках. Собирать их нужно вот при помощи вот такого кондуктора небольшой. То есть все это можно спокойно вот таким вот образом соединять. То есть он здесь вот лежит вот в таком вот виде. Тоже это очень хорошо, что заботится о моделистах. Вот здесь у нас небольшой, опять же, но это, я так понимаю, что здесь какие-то элементы остались с Т4, потому что это именно присуще машинам, которые несут вращающуюся башню. Но я так понимаю, что это обыкновенная компиляция. Какие-то детали используются от предыдущих наборов. Может, часть деталей используется здесь, часть не используется. Но, естественно, дают всю литниковую рамку. Я думаю, в этом ничего удивительного нет. Многие с этим встречались. Вот непосредственно оригинальные части. Это у нас тоже элементы ходовой части. Вот. Рессоры, толкатели. Вот. Деталей довольно-таки здесь много. Миниард в этот вообще как бы в последнее время радует большим количеством разнообразных деталей. Вот это все как бы вот ходовая часть. То есть это все надо, конечно, аккуратно по инструкции собирать, смотреть, разбираться в подсборках, что удобнее сделать сейчас, покрасить и приклеить потом, что наоборот нужно делать уже заведомо с, допустим, корпусом и красить уже все вместе уже потом. Вот. Различные элементы навески оборудования. Вот таким вот образом, видите, небольшие литники. Вот. Вот все вот это вот здесь. Только что я вам показывал гусениц. Еще раз обращаю внимание, кондуктор. А вот здесь вот полупальцы, которыми с двух сторон вот так вот эти гусеницы проклеиваются. Вот здесь 4 литника. Вот так вот они идут. Так что это все вот является гусеничными лентами. Вот. Ну и последнее то, что у нас было, это литничок. Доставать его не буду. Это вот небольшая, совсем маленькая декалька, потому что не изобилует танковое подразделение большим количеством эмблем, как самолеты Люфтваффе. Там нету различных орлов, тузов, драконов, зеленых сердец. Все банально. Какие-нибудь буквенные обозначения, может быть обозначение дивизии, ну и, естественно, кресты, кресты. И все. То есть вот буквально то, что есть в данный момент в этой модели. Вот, уважаемые коллеги, пришла вот такая замечательная, очень интересная и необычная. Я вот, например, только сейчас узнал, что есть были штуки вот такой нулевой серии с оригинальной ходовой частью, далее уже не повторяющиеся, но я, поскольку человек, собирающий авиацию, узнал об этом позже, чем вы. Вы, конечно же, об этом знали. Но, тем не менее, такая модель есть, Миниард, очень много интересных деталей. По отзывам людей, которые занимаются сборкой серьезной бронетехники, все это хорошо очень собирается, стыкуется. И Миниард в последнее время очень сильно
радует в этом плане. То есть качество отливок хорошее, деталировка хорошая, очень разнообразная. Ну и, естественно, машина оригинальная, они собираются делать, делают и собираются делать. Поэтому ждем вас в наших магазинах. Пожалуйста, приходите, приобретайте, увеличивайте свою полочку с немецкими машинами. Я думаю, что там будет вперемешку стоять и советские машины, какие-нибудь Су-85, Су-100. Так что ждем вас, приходите. Это был Мир Модели, меня зовут Павел. Всего хорошего.